Театр эстрадного танца Карнавал, город Харьков, Белый Ангел. Я хочу на эту сцену вызвать финалистов проекта «Танцуй МС» от них. Креативный продюсер телеканала СТБ, постановщик таких шоу, как «Танцуй МС», «Украинамая талант», «Никс Фактор», «Евгений Кот». Награждаются лауреаты третьей степени, номинация «Эстрадная хореография», ансамбль старшая возрастная категория. Лауреаты третьей степени, номинация, эстрадная хореография, ансамбль, средняя возрастная категория. Лауреаты третьей степени, номинация, эстрадная хореография, ансамбль, младшая возрастная категория. Лауреаты второй степени, номинация, эстрадная хореография, ансамбль, возрастная категория. Народный художественный коллектив театра эстрадного танца «Карнавал» город Харьков. Ваши аплодисменты. Многие комитет фестиваля «Эстрада Украина» выражают благодарность мы выжили пятим вам в, в родительском телеканале СВБ за высокий профессионализм, объективность оценивание и весомый вклад раз в развитие юношеского творчества. Евгению Коту!